привет! Вы на канале Toy House, и я вас искренне, от всего сердца поздравляю с наступающим Новым годом или уже наступившим, если ты смотришь это видео в Новом году. Итак, Новый год, время каникул, волшебства, елки, да, Деда Мороза и так далее. Но еще куча свободного времени. И я вам предлагаю провести это свободное время с пользой для дела. Например, помыть свои модели, да? А в чем это она? Интересно. В общем, ребята, предлагаю вам сегодня построить вместе со мной обалденную, классную подставку для ваших железнодорожных моделей. В принципе, очень все просто делается. Немножечко терпения надо. Как говорится, да, терпение и труд все перетрут. В общем-то, не торопясь, потихонечку сделаем сегодня с вами классную подставку для железнодорожных моделей. И да, еще хотел отметить для вас важную информацию. На этих каникулах также будет выходить видео по макету для автомобилей в масштабе 1:43. Там я тоже приготовил для вас один интересный лайфхак. Кое-что интересное будем тоже с вами делать. Поэтому, если не подписан на канал, подписывайся. Скоро будет новый видос. И да, ребята, самое главное, чуть не забыл. В этом видео я вам покажу, как можно классно фотографировать ваши модели, не только железнодорожные, но также автомобили, на улице. Всем привет! В общем, буду строить диорамку, такую подставку под железнодорожные модели. Это видео решил сделать отдельным, потому что здесь будут кое-какие разные нюансы. Вот, рельсы эти взял я от Eagle Moss. Это журнальная серия. Снял вот эти части, соединители, здесь и сзади, как бы, ну или спереди, без разницы. И буду делать, хотел делать на этом гипсокартоне, но у меня остался кусок вот такого пенопласта. Буду делать на нем. Он как бы легкий, но здесь будет штукатуриться немножко, поэтому я думаю, что вес все равно будет, никуда не денется. В общем, погнали. Кстати, у вас будет вопрос, да, почему именно этот материал? Знаете, из-за чего я его взял? Видите, как он? Хоп, хоп. В общем, если я захочу посадить деревья на данную диораму, это не будет проблемой. И в гипсокартоне будет это сделать сложнее. Поэтому пенопласт. Ребят, обратил внимание, оказывается, чем рельсы Пика отличаются от журнальной серии Eagle Moss. И вот обратите внимание вот на это место соединения. Посмотрите, как здесь шпалы идут. Шаг один в один. А здесь прям, видите, такой вот большой получается разрыв. Вот в этом месте. То есть как будто что-то не хватает. Прям видно. И то есть я вот так вот смотрю сверху и не понимаю, да что ж такое? Тут как будто вот что-то не то. Ну а по факту, видите, вот не очень красиво смотрится. С одной стороны, может, и не будет заметно. А с другой стороны, все-таки и заметно. Короче, наверное, буду ставить Пика рельсы. Короче, сижу и думаю. В общем, пенопласты, конечно, очень хорошо это все. Путево. Но есть одно но. Сейчас на улице ветер прям такой нормальный. Ну а так как она легкая, как вы понимаете, да, любой ветер, и все, и улетит все вместе с вашими моделями, потому что железнодорожные модели особо, ну, сильно не весят много. Тоже они легкие довольно-таки. Поэтому вот сижу, думаю, может сделать все-таки на гипсокартоне, но тут у меня получается вот срез неправильный будет немножко. Но с другой стороны, это может особо и видно не будет. По факту. Сижу, теперь вот думаю. Не знаю, как лучше поступить. В общем, я выбрал все-таки гипсокартон. И самое главное, уже, блин, часть не могу вам все никак показать, как я песок насыпаю. В общем, клей вот такой вот у меня ПВА строительный. Короче, мажем. А потом у меня есть вот такая вот штука. Ну, она кухонная, в принципе, откуда-то на кухне, короче, я ее нашел давным-давно. Никому не нужна она. Типа сито мелкого. Короче. И вот таким вот образом, ну,
Я второй рукой еще помогаю. Сейчас неудобно. В общем, вот так посыпаем. Потихонечку, потихонечку. Как бы. И все. Потом уже траву можно также сюда, потому что клей, вот видите, здесь есть он. Можно еще промазать чуть-чуть клеем и посадить траву, где надо. В общем, рельсы приклеил. Но то, как я делаю без всего, без всяких гвоздиков, ну, без всякой такой крепежа, я их просто клею. Поэтому я думаю, что надо какой-то пласт положить, чтобы они хорошо зафиксировались. В общем, пока у меня тут все делается, застывает вот под таким прессом. Пришло мне то, что я заказал. Это вот такой вот штучка. Штучка интересная, видите, тут как думаете, для чего? Ладно, скажу вам. Это балластер. Сюда насыпаем а-ля щебень. Вот он тоже пришел. И у вас красивенько все это на рельсах ложится. Где я это купил, если будет интересно, да, я отвечу в своем телеграм-канале. На него ссылка есть в описании канала, ну, либо в описании к ролику сделаю. Поэтому спрашивайте все вопросы там. В общем, вот какая система. Но я не стал засыпать, потому что клеем еще надо здесь пройтись. В общем, насыпаем сюда, получается, щебень и ведем, и все у вас посыпается. Надеюсь, так получится. Не знаю. В общем, покажу вам уже готовый результат. На самом деле здесь не так просто, как бы казалось, да. Здесь, короче же, надо, чтобы щебень лежал у вас между шпал. И вот надо все пройти клеем, чтобы вот клей именно попал между шпал. Это вот довольно-таки как бы сложный процесс. Плюс ко всему еще пачкаются рельсы. Ну ладно, их можно протереть, думаю. Ну, в общем, посмотрю, что получится. Короче, первую сделал. Получилось вот так. В общем, жду засыхания, потом уже будет видно результат. Вот тут я, конечно, косякнул. Ну что, получилось пока что вот так вот. И могу вам сказать про свою ошибку, самую главную. Короче, допустил я ошибку. Знаете, что сделал? Не стал дожидаться, пока вот этот клей засохнет. И высадил траву. И, соответственно, что? Трава вот здесь, вот, вон, видите, оказался. Капец вообще. Я выгребал, и то всю не выгреб. Короче, так лучше не делать. Лучше уж потом посадить. Надо было, знаете, как сделать? Дождаться, пока клей высохнет, нанести клей на песок, где надо вам траву, и спокойненько высадить, лишнее потом убрать. Ну, в общем, это я жду, пока вариант высохнет. Тоже сдую лишнее. Посмотрим, что получится. Ну, в общем, смотрите, клей практически высох. Получается вот такой вот вид. Здесь вот еще клей остался. Но то, что я поторопился, теперь немножко надо будет переделать. В общем, буду досыпать еще щебенки. Видите, местами ее вот нету. То есть еще пройдусь щебенкой. И потом также еще высажу траву в нужных местах. Вот здесь вот трава прилегла. Соответственно, мне не очень это место нравится. Ну, может быть, и так оставлю. Но щебенку однозначно буду досыпать. Ну, а так, конечно, мне вид очень нравится. Прям реально так. Ну, неплохо смотрится. Я думаю, на улице вообще самое то будет. Рельсики приклеились, в общем-то. И самое главное, тяжеленькая она. Ну что, ребята, вот такая красотень у меня получилась. Видите, прям настоящий макет можно было бы делать. Но единственное, нет у меня пока железной дороги стартового набора. Надеюсь, когда-нибудь моя мечта сбудется. Если тоже мечтаешь о железной дороге, то поддержи лайком. Итак, давайте ставить сюда железнодорожные модели. Так, ставим вагончик. Пассажирский спальный вагон. Многие же отправляются в путешествие. Я решил тоже. Звук, видите?
оставил небольшое расстояние между стыками рельс, чтобы вот получался такой вот именно звук. Ну, не так, конечно, слышно, но тем не менее есть. Ну-ка, сюда. А сюда. Кстати, можно делать именно рельсы брать, использовать не такие. Можно, конечно, сделать из модемия рельсы, да. Но единственное, вам придется их красить. О, здесь получше звучок идет. Ну ладно, поставим сюда. Смотрите, вот в масштабе 1.87 прям идеально все встает у нас, соответственно. А, ну, вот этот локомотив, конечно, можно поставить, да. В целом, здесь, если отрегулировать тележки, то можно спокойненько. Ну, даже вот я поставил, и в целом смотрится очень неплохо. Давайте покажу поближе. Посмотрите, какая красотень. Все, в принципе, стоит. Ну, здорово. Очень классно. Теперь пойдемте это все дело сфотографируем на улице. И да, здесь тоже есть небольшой лайфхак. Для того, чтобы фотографировать на улице, я приобрел вот такую штучку. Сейчас я вот так камеру сделаю. Это подставка для проектора. Очень недорого она стоит, можно найти в любых интернет-магазинах. Она прикручивается на штатив. Здесь есть резиночка, на всякий случай. Ну, мне она не понадобилась, но тем не менее она может пригодиться. И еще прикупил... как вам показать-то, небольшой дешевый штатив. Сейчас я его сложу. Тоже очень он как бы простой, но со своей задачей справляется. Вот такой вот штативчик. Только смотрите, по отзывам бывает там сломанные продают, бывает не очень. Этот я приобрел как бы, ну прям простой штатив, короче говоря. Что-то 300 рублей что ли стоит. В общем, вот в такой связке вот это возьмем. Возьмем еще какой-нибудь, ну, снег на улице, снегоуборщик возьмем. Наверное, уже фотки вы видели, если в Телеграм подписаны мой. Ссылочка на него в описании канала есть, если что. Так, пошлите фотографировать. Итак, ребят, вот такая конструкция у меня получается. Вот так вот это выглядит со стороны. Соответственно, данную вот эту конструкцию можно использовать для чего угодно. Единственное, надо подбирать самому горизонт, чтобы он стоял ровно. Плюс ко всему, сюда можно поставить все, что угодно. Покажу сейчас со снегоочистителем с зелком 43-33, как это будет выглядеть. Ну а с железной дорогой, в принципе, вот так вот. Но единственное, видите, у меня снега много нападало, а тут у меня больше такой летний, осенний, весенний период. Ну и вот так, ребята, смотрится снегоуборщик на этой подставке. Видите, какие можно классные фотографии делать сейчас. Тут, ребят, главное, чтобы не было ветра сильного, потому что конструкция не особо надежная, но в целом все идеально. Можно и видосики снимать, видите, тоже очень классно смотрится. Ну что, ребят, вот такой вот видос получился. Надеюсь, оцените лайком, если вам понравилось. Все-таки классная вещь, можно сделать любой размер. Ну, главное, чтобы входили у вас, ну, хотя бы вот так, мне кажется. Можно еще поставить автоматрису сюда. Вообще здоровско. В общем-то, все. Вот такой вот видос. С вас лайкос, с меня видос. Всем пока, всех с Новым годом. И всем, самое главное, добра.